Гора Филин – это не про птичек. Это бывшая финская военная база, спрятанная в скале. Внутри музей, где рассказывают, как тут жили солдаты, что ели, где спали. Атмосфера как будто на съемках фильма. Пока взрослые слушают экскурсию, детям есть чем заняться. У них тут даже детский уголок есть. Все как надо. История не скучна, а по-человечески. Такое на самом деле редко бывает.